Однажды в середине 70-х годов Эдуард Хиль пел в Краснодаре, в театре оперетты. Зрительный зал был настолько переполнен, что даже в проходах выставили дополнительные стулья. Наши места где-то оказались в геометрическом центре зала, а рядом сидела симпатичная пара, лет примерно под 30. Ну а в антракте, как водится, многие направились, кто курить, кто в буфет, ушли и соседи. И где-то с третьим звонком боком-боком протиснулась нахмуренная соседка. Но одна. «Пока в буфете все не выпить, не оторвется», — пробормотала она, словно оправдываясь. И вот свет в зале погас, а сцена напротив залилась ярким светом. Улыбающийся Хиль продолжил выступление. Одна песня, вторая, и, наконец, под овацией радостной аудитории Эдуард запел долгожданную «У леса на опушке жила зима в избушке». И внезапно со стороны бокового прохода раздался полушепот, такой полувой. «Люся!» «Вот скотина!» – прошептала наша соседка, втянула голову в плечи. «Люся! Подними руку!» Продолжал выть Люсин спутник. Все как по команде повернули голову налево. Хиль замолчал и заулыбался своей улыбкой еще шире. Следом умолк и оркестр. К любителю театральных буфетов, лавируя между дополнительными стульями, уже летела женщина, видимо, администратор. Но положение спас Хиль. «Молодой человек», — позвал он мужчину, — «поднимитесь сюда на сцену». И тот с готовностью запетлял по проходу. Ему подсказали, где ступеньки, и, очутившись на сцене, он забыл уже о своей Люсе и кинулся расцеловывать Эдуарда Хиля и чуть не нырнул в оркестровую яму. Хиль поймал его и подвел к микрофону. «Давай, зови свою Люсю». Тот так заорал, что аж зафонили динамики. Готовая провалиться от стыда, Люся согнулась пополам и спрятала лицо в ладони. Тогда Хиль сам попросил Люсю поднять руку. Под аплодисменты публики радостный мужчина завилял на свое место. «Продолжим?» — спросил у зрителей Хиль. «Сначала!» — заорал зал. Потолок ледяной, дверь скрипучая, за шершавой стеной тьма колючая. Как пойдешь за порог, всюду иней, а из окон порог синий-синий. Потолок ледяной, дверь скрипучая, за шершавой стеной тьма колючая. Как пойдешь за порог, всюду иней, а из окон порог синий, синий.